Был вечер пятницы, все спешили как можно скорее попасть домой. Дорога была заполнена машинами, которые тянулись бесконечной вереницей. На обочине кот Васька уже давно высматривал возможность перебежать дорогу, да только поток авто все никак не иссякал. Кот был насторожен, готовился побежать сразу, как только у него появится такая возможность. Наконец машин стало немного меньше, и Васька начал движение. Коту удалось благополучно добраться до разделительной линии между полосами, как вдруг количество машин быстро начало расти, как и их скорость. Васька оказался посреди дороги, с двух сторон мчались автомобили, водители замечали животное и сигналили, но перепуганный кот только сильнее вжимался в асфальт и боялся даже поднять голову. Вечер быстро вступал в свои права, становилось все темнее. Васька боялся шевелиться, стараясь как можно сильнее прижаться к дороге. Неожиданно сквозь шум двигателей и клаксонов кот услышал и звук тормозов. Затем у самой мордочки он увидел подошву ботинок. Кот подумал, что на этом его жизнь окончена, но неожиданно он оказался в воздухе, придерживаемый рукой человека, а через несколько секунд сидел в салоне машины. Кот был напуган, но решил, что лучше уж довериться незнакомцу, чем вновь рисковать оказаться под колесами авто. Васька сидел тихо, аккуратно рассматривая человека. Мужчина рассказывал коту свою версию произошедшего. Васька узнал, что человека зовут Виктор, что он весь день провел на работе, был голоден, устал. Также Виктор поведал, что вечером собирался смотреть футбол, а не забирать с дороги котов, которые словно нарочно выбрали время, когда трасса загружена. Виктор несколько раз спросил кота, зачем тот вышел на дорогу, но ответа на этот вопрос Васька и сам не знал, поэтому просто мурчал, показывая благодарность за спасение. Вскоре машина остановилась у многоэтажки. Через час Васька был чистый и сытый, он пытался понять, что происходит на футбольном поле, удобно устроившись на коленях у Виктора. Только теперь Васька начал понимать, что же привело его на середину дороги в вечер пятницы.